российская версия Второй мировой войны и Великой Отечественной, она мифологизирована относительно реальных событий больше, чем Троицкая война. Понимаете? То есть про Троянскую войну меньше мифов в, в Илиаде и Одиссея. Несмотря Нет, что это, то эпос, да, это, а это да, оказалось Это бы футаж. насквозь придуманная история. Вообще вся российская история насквозь придуманная полностью. Но то, что они сделали со Второй мировой войной, это просто кошмар. Сталин, он, да, он трезвый был человек. Он понимал, что Россия проиграла Вторую мировую войну. Более того, она проиграла борьбу систем. И, Но никогда не никогда уже... пол Европы он отходил. Варшавский блок потом создал. Дело в том, что... Что такое? И проиграл Берлинский кризис в 1948 году тут же. И проиграл Корейскую войну, по сути. Дело в том, что он понял, что потери Советского Союза таковы, что он никогда не поднимется, потому что он проиграет борьбу с Сталин это понял. Отсюда попытка сделать новую экономическую политику и так далее. Великая Отечественная война — это абсолютная придумка. Проблема в том, что попытка апелляции к Отечественной войне 812 года и так далее. На войне, на фронте воевало примерно полтора миллиона русских на немецкой стороне против против против, против сталинского режима всей. на немецкой стороне, ну начиная с хи, это добровольные помощники в, э, не боевых частей, э, которые обеспечивали, немцы воевали, они обеспечивали работу там дивизии до да, всех дивизионных служб, заканчивая просто казачьими формированиями, корпусами СС и так далее, они нам тычут галичиной, у них таких подразделений было штук 7. русских корпусов, да, калмыкский корпус СС, та -та татарский корпус СС и так далее и так далее, там российских то СМИ об этом не пишут, пишут а, они на пишут, там, когда... форумах, на они да? это пишут, но вернее, когда они признают это на форумах, они говорят, но ну, мы же не героици не героизируемых, мы а. против них боремся, а вы героизируете. Но они, дорогие, не понимают, что когда... Полтора миллиона человек – это не случайное явление. Там, да, по некоторым данным, до двух. Это целый большой город, Это гражданская, миллион, война, миллион. Это гражданская война. Давайте поймем, наконец-то, что вся кадровая советская армия в 1941 году, да, немцы захватили по разным данным от 3,5 до 5,5 миллионов пленных. Вся кадровая армия была 5,5 миллионов, э, миллионов. То есть люди просто тупо сдались в плен военные. И потом драконовскими методами да, ставили под ружье резервистов, и они уже воевали эту войну с огромными потерями. А кадровики просто, кадровые военные предпочли сдаться в плен в массе своей. И 41 это 41-й, да? 41-й, да. И немцы же не знали, куда их девать. Вы представляете, что такое прокормить? 3 5, -5 миллионов пленных. <свят> это каждый день они хотят есть как минимум один раз в день. Они не морили их голодом. Они просто не имели ресурса их кормить. Потому что своя армия 3 миллиона, и 5 миллионов пленных захватили. Куда их девать? Когда женщины подходили вот к забору с пленными загону, да, она могла сказать, это мой муж, брат или еще кто-то, немцы сразу отдавали, лишь бы не возиться с этим, да, потому что ну, как бы, некуда было девать все это. И потом. Ну вот Зоя Космодемьянская, там, Панфиловцы, да, и так далее, и так далее. Панфиловцы все... вообще миф да. говорят, очередной ну, из мифов да. красной и пропаганды. Это, это, это все придумки, понимаете, это придумки в идеологическом отделе ЦК, в газетах «Красная звезда» и «Правда», да. И э, они на этом строят свою государственную политику. Долго просуществует такое государство? На лжи.